До замены масла остается 1000, а я масло меняю каждые 6000. Решил попробовать, не меняя фильтр. Фильтр оставлю старый, масляный. Значит, сейчас у меня залито масло 0,30. По-моему, Mobil. Да, самый хороший который. Значит, есть у меня масло 1040. 1040, тоже новое, чистое совершенно. Вот, и я его попробую на эту 1000 залить в машину. Заодно моторчик помою, вот, и посмотрю, как звучит двигатель на густом масле. Сейчас мы заводим на масле, которое проехало 5000, и слушаем. И через некоторое время я заменю масло, остужу двигатель и заведем на масле, которое 1040. Масло, не помню, то ли эльф, то ли еще как. Ну, короче, хорошее. Так, сейчас я поставлю на треногу и пойду включу передачу драйв, чтобы услышать этот стук. Масло 5.30, мотор холодный, нейтралочка. Сейчас включим драйв. Холодный мотор, масло 5.30 Mobil. Ну все, маслице потекло. Ну, с виду, да, ну, как бы грязноватое, но оно жирненькое. И, в принципе, то, что за 5000 оно стало таким, но это еще нормально, это оно не черное, в принципе. Все там сливается у нас. Фильтр оставляем, я только солью с него масло. И будем заливать более густое, посмотрим, как мотор будет работать. Интересно мне просто. Вот, а так масло, да хорошее масло, еще может было, наверное, некоторые катать там по 15 на нем. Я каждые 6 меняю, иногда даже 5000. Вот, до 8 пару раз дотягивал, но это очень-очень редко и почти никогда. Так, все, пока пьем кофе, сливаем масло и попозже досниму. Произвел замену масла. Мотор теплый, вот, не холодный. Сейчас сделаю первый запуск, и теперь уже завтра с утра сделаю звуковой файл вместе с видео на полностью холодном моторе и на более густом масле. Масло 1040. Не помню, то ли эльф, то ли еще как. Ну, короче, хорошее масло, очень хорошее. Так, сейчас заводим двигатель, но мотор теплый. То есть первый запуск двигателя после замены масла.
что я могу сказать? Эксперимент удался и не удался. Короче, на более густом масле ничего не происходит. Все то же самое, стучит так же. И я так думаю, что на холодную нет смысла. Нет смысла делать эксперимент, потому что стук остался. Даже на теплую. Вот. Единственное, что могу сказать, что на оборотах мотор работает вроде как мягче. Ну, это следовало ожидать, масло гуще. Вот. Что еще? По угару надо поездить, посмотреть. То есть это масло у меня вообще не угорало. То есть я всегда езжу от замены до замены. Более густой, не знаю, посмотрим, что там за 1000 произойдет. Угорит, не угорит, будет видно. Вот. В общем, как-то так. От масла стук никак не изменился. Ни в лучшую, ни в худшую сторону. Следовательно, я даже не знаю, что теперь сказать. Что стучит, непонятно. Спасибо.